Ребята, сегодня будем снимать про любимую матерь и дочь. Погнали. Ребята, дети, мы переехали. Идите снимать свои комнаты. Вы уж поймете, какая ваша комната. Хорошо. Окей, мам. А вот это реально понятно, что моя. Чья же еще должна быть? А что же поделать? Я уже вижу свою комнату. Так, тут немножко мягкая, чем там. О, хоть одна игрушка. Тут еще и снеговик. О, такой крутой. Не хочу мочиться. Тише. Все, не схватилась. Такой домик есть. Блин, хочется тоже дома быть. Что свет хоть дали? Посижу пока что с игрушкой поиграюсь. Пошли, дорогой. Я посплю, я устала. Я, пожалуй, тоже. Что-то кушать? Ой, что-то играть хочется. А что же поиграть? Что это такое? Что это? Что? Боже, коровка. Она катается. Ой. Блин, что-то устала самой кататься. Я же Тати, я же Маша. Маша! А что? Пошли за мной быстро. Окей. Можешь оставить это здесь дерево. Окей. Нет, я не оставлю. Быстро. Ну ладно. Пойдем. Слушай, покатай меня на этой коровке. Ну ладно. Ой, как же круто, что ты меня катаешь. Хоть от тебя одна польза будет. И ты там осторожно, так не тяни за ее вот усики. Слишком скорость. Быстрее делай. О нет, стой. Помогите. Что? Мама. Нет. Что делать? Сейчас. Что же делать? Что же делать? Такой один выход. Мам. А что? Как ты посмел меня разбудить? Я, уставшая. Мам. Так вон. Там тонет Даша. Что? Дашенька, моя милочка. Доченька моя, иди сюда. Опа. Иди сюда, тише. Мама. Пойдем. Мама. Ох. Тише. Тише. Кто это сделал? Я попросила просто покатать, а она взяла и сильно толкнула. Я упала в воду. Что? Маша? Да, она. Пойдем разбираться. Олег, вставай. А что? Что вы опять обвините? Да, извините, чуть не утонула Дашенька наша. Что ты такой любишь Дашу? Может, она тоже не виновата? Спасибо, пап. Не за что. Давай я с тобой тут посижу.
Окей. За что меня не любит мама? Ладно, я пошел. Тоже спать хочется. Дай-ка ее. И спать. Ты мне ори на нее. Ага. Давай. Все, успокаивайся. Все, она виновата. Иди спать быстро. Не хочу спать под компьютер играть, понятно? Ну играй. Пойдем спать, милая. Все из-за нее надо будет как-то ей отомстить. Скоро ночь, и я возьму и какую-то игрушку ей поставлю к ней. И расскажу, что она ворует. Потом буду рад на нее даже папа. Пока что посмотрю мультики. Так. Ой. Прошло 5 минут. Пойду телек, что ли, посмотрю. Так, что ли, приставку поиграю. Так, надо настроить все. Поиграю-ка я вот это. Так вот. Ну все, сейчас скоро игра будет начинаться. Уже началась. Так. Что ж, погнали. Ага. Так. Тем временем у Маши. Тут же она ставила. Можешь потихоря покататься. Так. Мокрый. Ладно. Сейчас попробую покататься. Когда на не каталась. Вау. Это круто. Почему ей не нравится, что дарит? Это ведь круто. Очень даже. Боже. Очень. Даже быстрее. Из-за того, что мокро. Все, ну все. Поспать, что ли, мне? Ночью. Так, что-то я уже заигрался. Все, хватит уже. День. Спать пора, а то сам уже спаю. Боже. Ой, уже время спать. Точно план, чтобы отомстить ей. Так, что-то страшно в темноте. Тихо, включу свет. Думаю, папа ничего не увидит. Так, тут спит уже. Так, ну тихо как-то. Блин, я забыла свою игрушку. Тут уже стоит. Хотя они же знают, что это стоит тут. Так, какой ее дать? Извини, мой зайчик. Ты будешь с этой дурой. Значит, тенечек. Пойдем. Эх, пока. Она с ним спит. Надо выключить свет. Как страшно.
сработало, ес. Так, пойду спать, что ли, уже? Все заснули. Утром. Специально запутать. Какая сонная. Скоро в садик. Ой, не в садик, а в школу. Уже завтра в школу. Мам. А что? Да, дочь. Слушай, у меня тут игрушка пропала. Помоги найти. Да, пойдем. Вот, помнишь, мой зайчонок был? Да, помню. Его нету теперь. Вижу. Пойдем искать. Я у вас поищу комнату, другую у вас играла. Окей. А где ты последний раз не была? В том-то дело, что не играла с ним давно. Пока что. Эх. Тише, папу разбудишь. Так. Качки нету. Закройся, что уже. Закройся. О, все. Нет. Типа все там двигают подушки. Нет. Так, осторожно. Нет, что ли, коробки у нее? Нет, дочь. Пойдем там посмотрим тут, в зале. Обыскали все. Нету. Значит, у нее. Как она может взять? Мама, что такое губы? Мой зайчонок. Что? Мама, она украла его, наверное, ночью. Верните мне его. Сейчас она получится у меня. Просыпайся. А, что? О. Она его кинула. Мой зайчонок. Мой зайчонок. Доченька, тише. Ты чё себе позволяешь? Ударила. Ой, больно. Ты заслужила. Она быстро пошла и полы помыла. Хорошо. Иду. Хорошо. Оп. Где там ведро? Да как его достать-то? Оп. Это тоже понадобится. И не ходи пылесосом. Ну, мам. Я сказала, что швабры убирай. Поняла меня? Хорошо. Положи обратно. Короче, пускай тут стоит. Сейчас достань. Оп. Не ной только. Бери эти губкой и этим мой. Хорошо. Точка, пойдем, успокойся. Давай посидим. Хорошо. Все. Мам, ты самая лучшая. Ага.
посмотрим твои мультики. Давай. И там еще пониже, там пониже вытереть. Хорошо. Так. Когда все вытерла? Осталось только тряпка. И в наши тоже убери, и Фью, и Ташеньки. Хорошо. Вау, сколько у нее игрушек. Такая красивая комната. Вау, такая мягкая. Что это есть? Громкость. Что? Нет. Выключись, вырубись. Быстрее, быстрее, моем. И сейчас, мам. Ты что, трогал мой компьютер? Ах ты ж мелкая, тупая девочка. Ведь ты тоже маленькая. Мама! Что, доченька? Она в мой компьютер, в моем компьютере лазила. И еще меня назвала мелкой, маленькой девочкой. Я ее тут не назвала, просто сказала, что она тоже такая. И вот просто убираюсь тут, как вы сказали, вот. Пошли, дочь, не будем мне тратить свое драгоценное время на такую, как она. Пойдем. Семья. Всех с добрым утром. И тебя с добрым утром. Садись к нам смотрите. Ну, что за фильм? Не фильм, а мультик ее. Да, это мой мультик. Мам, я все. Если все, то тогда можешь собираться. Куда? В школу вам обоим. Вы на вторую смену идете. Да, кстати. Так школа уже завтра. Ну, теперь сегодня. Отменили завтра. Только сегодня сможете. А там-то еще идти-то месяца 3. Так это же долг, папа. Да потому что все равно каждый день дома сидите. Вот именно. Хоть отец говорит правду. Хоть отец когда-то бывает прав. Давайте в школу. Вот, держите ваши портфели. Мой вот этот с маминых рук. Положу еще своего зайчика. Все, я пошла.
стойте, мы вас проводим. И хватит ныть. Сейчас скажут в школе. Хорошо. На, держи. Спасибо. Пойдем, сестра. Я за вами так фу. Давайте, идите. Мы пошли. Ну вот мы и пришли в школу. Угу. Пойду познакомились. Привет. О, привет. Привет. А давайте дружить. Давай. Как вас зовут? Меня Алиса. Меня Макс. А тебя как? Маша. Она уж трусить свела. Тоже подружусь. Привет. Ну привет. Как тебя зовут? А зачем тебе? Слышь, нормально со мной общайся. Ну ладно. Так как тебя зовут? Эльмира. Ужасное имя, конечно. Ну, нормальное. Спасибо. Тебе тоже, наверное, будет такое. Даша, конечно, она самая крутое. Ну, нормальная. Слышь? Ладно, пойдем уже, будем подругами. Ну, окей. Пойдем пока что посидим на лавке. Угу. Мы пойдем в туалет. Так, проверяйте. Портфели. Что-то лежат. Чьи портфели? Украли! Девочка, орешь, есть охрана. Бери свой портфель, если твой. Ой, позор-то какой. Здравствуйте, это мой. Ну, хорошая девочка. Спасибо. Я пошел. Хватит всем мешать. Ой, блин, нажимаю. Я под себе шкафчик займу. Да этот хочу. Какие тут все такие. Нет, не пойдет. Что такое? Что это, что ли? Сестра, то что тебе надо? На. О, хоть одна будет у тебя. Фу. Что это? Да что она делает? Я испугалась. Мама, мусорку уйти отсюда. Ой. О, денежка. Подкопить. Я здесь поставлю. Был самый лучший, этот второй. Я первая, самый крутой. Первая. Нет, здесь уже первая. Все. Слушай, давай даже не трожь с ней. Конечно, ты тупая. Не ври мне, она хорошая. Ой. Девочки, я тут. Угу. Следующая серия завтра. Продолжение следует. Всем пока-пока.